Это одна из самых востребованных ниш, это одна из самых дорогих ниш, одна из самых таких ярких ниш, где нескончаемый поток разных идей может быть. Первая идея – это как сэкономить на ремонте до 50%. То есть, в принципе, можно написать до 50, до 30 и рассказывать какие-то хитрости, ухищрения о том, как сэкономить на ремонте. Неважно, это будет ремонт там дома, ремонт квартиры, ремонт чего-либо еще, ну, в строительстве как сэкономить. Если вы аккумулируете у себя все это, то вам будет счастье и удача. Вторая идея – это как найти специалиста-строителя. Потому что многие люди, они в строительстве дилетанты и не понимают, как определить, это специалист-эксперт, либо новичок. Как найти, где искать, обзор каких-то бирж строительных, обзор предложений, то есть как найти строителя, чтобы было красиво и качественно, это будет ваш канал, тоже будет хорошо. Третья идея – это опять же моя строительная бригада. Если вы являетесь бригадиром и у вас есть строительная бригада, то как ваша строительная бригада делает дома, делает ремонты, как вы решаете вопросы, допустим, с питанием, с проживанием, с охраной, с переездом, с оплатой. Это все будет интересно, это будет что-то вроде такого сериала. Еще одна идея – это строительные лайфхаки от экспертов. Собрать и аккумулировать на канале эти лайфхаки от экспертов. Как правильно, допустим, нанести шпаклевку там на стену, как правильно собрать лестницу быструю там или стремянку. Решающие боли строителей, которые там могут поделиться, потому что у каждого прораба, у каждого строителя есть некий свой лайфхак, который будет полезен. Ну, еще одна идея – это дом за год. Если вы решили построить дом, то почему бы не начать снимать видео, такой видеосериал о том, как вы его строите. Вы же дом строите каждый день, и, соответственно, если у вас каждый день будет ролик, то по прошествию года у вас уже будет дом и 360 роликов на вашем канале. Тоже себе вполне живая идея. Ну, еще одна идея для вашего канала строительного – это шпаргалка для прораба. Шпаргалка для прораба – это уже, наверное, более продвинутая часть, такая там, где можно ставить некие термины, да, то есть там, где можно делиться какими-то профессиональными шпаргалками. Поэтому шпаргалка для прораба – это самое то, если у вас, конечно, есть опыт и навыки. Дальше инженерная система. Ну, тут все просто. Водопровод – это инженерная система, электрика – инженерная система, там газ, отопление – тоже инженерная система. Поэтому, то есть, если вы профессионал в этой нише, то рассказывайте. Это 8-я идея в нашем хит-параде строительных идей для ваших каналов – это дом, дачный дом за 30 дней. Ну, коллеги, это не так тяжело, как кажется, и интернет, YouTube, ВКонтакте, Facebook и Одноклассники пестрят лайфхаками, пестрят мастер-классами о том, как сделать дачный дом там за 3 недели. Поэтому, в принципе, если вы строите большой дом за год или за год, то почему не построить маленький домик на даче там за 30 дней, тоже вполне себе вариант. 9-я идея в нашем строительном хит-параде идей для каналов – это идея технический надзор за строительством. Это больше идея для профессионалов строительства, то есть это для тех, кто технадзоры там, да, в этом формате. Но эта тема очень и очень востребована, и эта тема очень и очень шикарна для монетизации. Почему? Потому что те, кто понимает, что такое технадзор и как правильно осуществлять технадзор за строительством, да, как правильно соблюдать документацию, СНИПы, ГОСТы, нормы, там, нормативы, это все очень и очень круто, потому что люди, которые не соблюдают это все, потом попадают на большие-большие штрафы, соответственно, это большая боль. Ну и 10-я история – это печи и камины. Просто делайте обзор печей и каминов, которых есть. Их очень много, эта тематика очень-очень дорогая. Почему? Потому что сами по себе печи, печники, камины – это история для дорогих и богатых домов, и поэтому здесь очень и очень хорошо с монетизацией. Друзья мои, если у вас есть вопросы по этим идеям, welcome в нашу группу 100 по 100, и мы подробно расскажем, как, почему, что и с чего начинать.